и в парламенте их принцип то что хуже для украинца то что сказать, хорошо для них это подлость северночане поддерживают президента и правительства мы понимаем и одобряем сделанную паузу в интеграционном процессе нам нужны предприятия Работающие люди, которые должны получать своевременную достойную зарплату, пенсионеры, инвалиды, афганцы-ветераны приличную пенсию. Я как инвалид армии знаю, что значит жить на пенсию. Как купить дорогостоящие лекарства, заплатить коммунальные услуги и жить дальше от пенсии до пенсии. И поэтому мы должны зарабатывать достойно, чтобы вы могли своих детей, внуков оздоравливать на курортах нашей страны. И также инвалиды пенсионеры оздоравливаться в пансионатах, санаториях и профилакториях. И мы знаем, что президент не сделает ни шагу на вред украинскому народу и нам, украинцам